Здравствуйте, опять мы хотим вам показать с моим партнерам по репортажам, какой, какой у нас менталитет и именно заведение показать, которые расположены на берегу рек, куда они выбрасывают мусор и как они относятся к природе нашего края. Что надо делать с мусором? Скажи нам. Эм, не, можно метать мусор? Да? Да. Точно? Да, точно. Ну все, идем снимать картину, да? Да. Пошли. Идем снимать картину. Мы покажем вам речку, она сейчас в это время большая, в принципе. На другой стороне расположено заведение, которое выбрасывает мусор не туда, куда надо. Вы посмотрите на эту природу, как можно выкидывать мусор прямо на берега. Вот расположено заведение на берегу реки. Видно прекрасно. Посмотрите возле заведения, сколько мусора. Сейчас я вам покажу подробнее. Сейчас, сейчас мы вам покажем все. Вот, посмотрите. Я не знаю, видно, не видно. Все в мусоре. Буквально все. Кольцо можно найти кому надо. Практически все в мусоре. Да. Мусора много? Да, много. Много? Миллион. Хорошо, пошли дальше. Пошли дальше. Мама, ой, а ты с кем говоришь? Это Ужгород-Киев Трасса Сейчас мы вам покажем Все Крупным планом Да? да? да. Посмотрите на туриста Настоящий репортер это сразу видно Профессиональный взгляд Это профессиональный взгляд эту заточку профессиональную. Пошли. Что? Вот, мы проходим возле заведения. Буквально на задний дворик. Вы посмотрите, какой вид. А? Мы прошли на задний, на задний дворик, берег реки, соответственно, и в самом конце двора вот этого. Я думаю, мы найдем сейчас кучу мусора. Сейчас мы посмотрим. Ну, в это время года могли весь мусор, конечно, выкинуть в реку. Вот. Вот вы просто посмотрите и оцените все сами. Вы посмотрите, как экономят деньги наши бизнесмены, можно сказать. И кто за этим смотрит. Где хотя бы один человек, который пришел и им сказал, что так нельзя делать. Кто смотрит за этим всем в нашей стране. И сколько это еще будет продолжаться. Вот берег реки. Вот мусор вот заведение, которое выбрасывает мусор. Уникальное зрелище, правильно? Еще раз показываю. Заведение, берег реки. Проходим конец двора и смотрим на эту картину. И это, мне кажется, просто маленькая часть мусора, потому что в это время года река большая, и весь мусор выкидывается просто в реку. И где у нас контроль? До свидания, спасибо за внимание.